зеркала смотрим мы. Ты зеркала смотри, когда открываешь, блядь, что человек любил, блядь. Ой, господи. Жека? Блин. Что делает, да? Смотри. Придурок. Подрезал, да? Подрезал его как тот кура. Козлина, блядь. Кому показываешь? Ты чё? Ты что творишь? Кому ты показываешь, дебил, блядь? Ты чё, Еще раз ты чё нахуй творишь? покажешь палец, я тебе Ты чё мозги творишь? выебу, блядь. Это ж дорога, ты что? Сынок, нахуй, Ты блядь. вообще нормально? Закройся нахуй. Сучила, блядь, ебу. Вы их где-нибудь что-нибудь знаете? Я думаю, смотрели уже? Я буду мороженое. Ну, посмотрите там, что у нас мало уже. Так. Блять. Прости, господи, а. Обрус? А чё? Не попал у нас? Мудень, блять.
Хуяк, блядь. А он, походу, сам не заметил, что я на бордюр стоял. Как-то подозрительно уже. Вот этому суку надо же, не надо же уступать. Посмотри. Пиздец, да ну нахуй. Регистратор есть. Ха-ха! У нас есть регистратор. Ну. Блять! Понять не могу, говорит, да не то так, то вообще разговоры. The Bluetooth device is ready to. The Bluetooth device is connected successfully. Вот и все нагрешь. 20, А, держи. 30. Держи. Держи. Разбил. Ну ты, блядь, вообще извращенец, ебать, колотить. Там еще в багажник кто-нибудь ебет, я с той стороны. Ебаная шея. Сейчас обгонять будем, посмотришь, снимешь, там кто сидит, а сейчас язык выложить нахуй. А увеличивает камеру?
Кто сломал начинать тележку? во имя Иисуса В Христа. садике? Часто и беспредельно, часто Есть. и нечистую молитву возводит в чистоте. папа? Блаженный диадок.